Здравствуйте, дорогие друзья! Мы с вами продолжаем тему работы с пространством. И мне бы хотелось сегодня поговорить о том, что природа, природный слой Земли дает нам очень много ресурсов вот на эту тему. И как эти ресурсы использовать, как эти ресурсы понимать, брать, отдавать природе. То есть как взаимодействовать с природным слоем, чтобы вот это взаимодействие было всеобщим, наполненным и так далее. Да? Поэтому вот на эту тему хочется мне поговорить, потому что, на мой взгляд, мы в городах своих особенно немножко отошли от природы. И природа — это не только садить огород и получать продукты питания, да, это намного больше. Вот. Так вот, если мы посмотрим на природный слой Земли, то по сути это все, что нас окружает. Вот абсолютно все. Все это природа, все это сама Земля. Это деревья, это воздух, это почва, вода, да, воды разного вида. Это горы. Ну, то есть вот все, что есть, это все сама Земля. То есть мы живем как бы в природном, внутри природного слоя Земли. И более того, мы живем в телах, которые тоже принадлежат Земле. То есть наше тело, оно земное. Оно подчиняется земным законам, оно создано из земных материалов. Да, вот если вот так уж образно сказать. То есть оно земное. Если дух у нас это что-то такое небесное, божественное, которое может быть и не относиться только к земле, то тело это все-таки очень земная вещь. Если мы посмотрим на себя, то мы это очень четко увидим, что наше тело это некая как биомашина, да, как такой механизм, живой механизм, который обладает своей системой регуляции, своей системой внутренней работы. И что происходит? Тело живет, да, по законам природы, по законам жизни, так же, как и природа живет по законам природы и законам жизни. И если мы посмотрим на природный слой Земли, углубимся в природу, то мы увидим, что она, во-первых, очень разнообразна, да? Во-вторых, разные природные части, природные слои, они отражают разные сути. Они содержат разные энергетические потоки, разные отдающие, забирающие энергии, энергии, закручивающиеся в разные формы, энергия, дающая как бы разный результат. Вот даже если просто на листе вы обратите внимание, вы увидите, что, например, игольчатые деревья, да, например, елка, сосна, у них одна энергетика, вот эта вот иголка, она дает как бы направленность энергии, да, или круглый лист, другая энергия, более мягкая, более обволакивающая, более женская можно назвать. То есть, смотрите, какой важный момент, что по сути движение энергии создает форма. Вот сама форма образует определенное движение энергетики. Соответственно, скопление разного движения дает определенный энергетический фон или энергетическую среду. И таким образом получается, что вот этот энергетический фон, энергетическая среда, она, если мы в ней находимся, то мы, вольно или невольно, наше тело тоже встраивается в эту среду. Ну, например, находясь в городской среде, да, в городе, где много углов, много острых линий, где очень сильное ментальное поле, да, ментальное поле, напомню, это поле человеческой мысли, которое тоже имеет свои законы определенные. И там сложно быть плавным, сложно быть ровным, потому что еще и город задает определенный ритм. И наверняка вы, например, если из маленького города приехать в большой, то вы почувствуете разницу. Да? Если приехать из деревни в город, тоже почувствуете разницу. Ну, то есть в каждом пространстве есть свой ритм, свой энергетический фон,
И человек либо может встроиться в этот фон, и ему комфортно, например, да, либо ему некомфортно, потому что его природная конституция, его энергетическая, да, форма, она, ну, как бы, вот, допустим, не может это выдержать. Ну, например, люди с тонкой организацией психики, им бывает тяжело в крупных городах, где очень много людей. Почему? Потому что там вот этих энергетических, психических энергий очень много намешано. И получается, ты попадаешь в такую мешанину из города, да, из этих вещей, что твоя психика не успевает это обработать. А тонко чувствующий человек, как правило, у него большой объем считывания происходит. Вот, то есть, условно говоря, понимая, в какой среде мы находимся, мы понимаем, какой ресурс дает мне эта среда. Причем в моем понимании нет такого, что отрицательный ресурс, положительный ресурс. В природе такого нет. Есть просто качество ресурса, которое, собственно говоря, мы и получаем. Вот, например, болото. Что вы можете сказать? Есть там какой-то ресурс, да, заболоченное место. Можно сказать, вот, гиблое место, энергию тянет вниз и так далее, и так далее. Но смотрите, какой важный момент, что в природе все гармонично. В природе нет только всплеска и только отдачи. Всегда есть некое колесо, некий процесс, некое движение, которое дает возможность все время двигаться, все время вот циклом этим жизненным, да, посмотрите, мы рождаемся, мы живем, мы умираем. Цикл. И в природе точно так же происходит все через этот цикл. Поэтому, например, то же самое болото – это прекрасное место, в котором можно что-то отдать, можно себя трансформировать, можно сквозь землю пронести и вынести из себя что-то, и земля заберет. Либо другие места, да, солнечное место на пригорке, на горе будет отдающим местом энергию. Если вы на такое место заберетесь, вы это почувствуете. Всплеск, такую плотную энергетическую, да, энергию Земли, ощущение насыщенности, заряженности, активности. Пожалуйста, вот другая форма. То есть, что у нас получается? Что разные части нашей планеты, нашей природы, они создают разную среду. И можно назвать ее ресурсной, нересурсной, можно ее назвать просто, что она обладает определенным качеством. И когда мы понимаем качество этой среды, соответственно, понимая свое тело, мы можем вот эти вот вещи, собственно говоря, и изменять. Да? То есть, попадая в какую-то среду нужную тебе или целенаправленно заходя в эту среду, соединяясь с ней, чувствуя эту среду, мы, соответственно, через соединение полей получаем вот этот ресурс. Вот не просто так люди, когда им что-то нужно продумать, пережить, преобразоваться, трансформироваться, идут в горы. Да? Слышали такое? Смотрите, что происходит в горах. Вот горы – это такая энергетика, которая достаточно строгая, которая создает преодоление, которая поднимает вас вверх, ввысь, да, куда-то к своему духу по энергетике. И что происходит? Мы с какой-то внутренней задачей, идя в гору, мы преодолеваем, ищем путь, двигаемся вверх и трансформируем свое состояние нерешенности, неразрешенности, состояние какого-то решения. Вот. Или другой пример. Не хватает вам женской энергии, да, например, часто вы в мужских каких-то вот энергиях, состояниях, березовая роща. Ведь посмотрите сами, да, вот сами деревья, да, белые, ровные березы, у них такая очень мягкая листва, стелящаяся, укутывающая. И что получается? Находясь в этой среде, мы туда пришли, мы там побыли, мы вольно или невольно начинаем расслабляться, особенно если мы женщины, расслабляться, чувствовать этот ветерок, эти листочки,
листочки округлые, да, вот с таким вот узеньким кончиком. То есть мы переходим в другое состояние. То есть природа, она не дает нам энергию в виде, ну, условно говоря, не всегда, да, допустим, в виде какой-то подзаряда батареи нашего физического тела. Хотя и это она тоже может делать. Но часто она дает нам нужное состояние. Нужное состояние мы видим, как изменить какие-то решения, какие-то действия. И тем самым мы, ну, что мы делаем, да? Мы, переходя в другое состояние, наша энергетика меняется, ощущение меняется, и мы видим другие решения. Поэтому природа, вообще природная среда, если видеть, как она устроена, если понимать, то это очень большой ресурс для человека. Особенно сейчас, когда мы не всегда имеем возможности в плане отдыха, в плане расслабления, в плане переключения. Если вас расслабляет природа, если она вас переключает, то в вашей жизни должны быть прямо целенаправленно выстроены дни, да, когда вы это делаете. Если вы через природу, ну, например, прогулка по парку, да, если вы в городе живете, выезд к реке, созерцание воды. Или, например, вот, ну вот меня, например, возня с комнатными растениями очень мне нравится, переключает меня. Вот нужно найти свой способ взаимодействия с природным слоем, когда это будет для вас большой помощью, поддержкой, и вы за счет этого будете чувствовать себя в том качестве, в том состоянии, в котором вы хотите. Вот. То есть, почему мы от этого отошли, да? Почему? Потому что мы с вами перешли, многие перешли на ум, да, особенно в городской среде. Это работа умом, это осмысливание, это логика мышления. И когда мы в уме, ну, говорю как есть, мы даже не в себе. То есть мы не в своем теле, не говоря уже внешней, да, вот в этой природной среде. Мы где-то в каких-то мирах, которые создает наш ум. Вот. И что получается? Что мы выключаем свое тело, выключаем, либо оно на автомате у нас как может, так и действует, из вот этой вот ресурсной зоны, из природной зоны. Ведь в городе тоже достаточно много природы, да, просто мы ведь этого не видим. Например, посидеть под деревом у двора своего дома, на скамеечке, переключиться, вот, или пройтись по улице, где есть деревья. Можно найти любые зоны природные, которые вас будут вдохновлять и будут в пределах досягаемости. Так вот, мы выключаемся в ум, да, то есть мы переключаемся на ум, на умствование, и наше внимание, оно переходит туда. Что делает наш ум? То есть, если вы посмотрите, вы увидите, понаблюдаете за собой, то наш ум чаще всего, он обитается в прошлом, он обитается в будущем, он размышляет о других людях очень часто, о реакциях других людей, размышляет о том, какие мои реакции на чьи-то слова или действия. И вот ощутите, что все это происходит просто у меня в голове. То есть это часто к какой-то реальности никакого отношения не имеет на самом деле. Потому что можно бесконечно рассуждать о том, что там происходит в голове моей, да, но это ничего не даст. Вот. То есть что получается? Что, находясь в таком состоянии, мы, ну, представьте, что мое внимание, оно где-то в каком-то мире, где я есть кто-то, где я общаюсь там с какими-то людьми, делаю какие-то выводы, что-то объясняю. Ну, то есть реальность, вот она вокруг меня, да, я сижу там, не знаю, в офисе на стуле или дома в кресле сижу, вокруг меня есть что-то.
Вокруг меня есть моя комната, вокруг меня есть мой дом, вокруг меня есть природа. Дальше, например, город или деревня. И вот из этого всего мы выключаемся. И, конечно, когда мы выключаемся, мы не только не можем этим управлять, но, конечно же, мы не понимаем, в какой среде мы находимся и что нам эта среда дает, либо не дает, если не достает нам этого. Вот. И что получается? Получается то, что моя выключенность не дает мне возможность управлять моим телом. И вот эта связка, в том числе и с природными вещами, да, с тонкими мирами, она теряется. Она теряется. Поэтому природа, в ней ведь все на самом деле очень продумано. Это целая жизнь. И это не только система питания для человека, это система ресурса для человека, для его тела. Да? Потому что наше тело сонастроено с природой. Если вы выходите в парк, где там деревья, вы через какое-то время начинаете ощущать расслабленность. Чаще всего это так. Почему? Потому что тело – это природа, это земля. У тела очень большая сонастройка с ритмами. И вот эти все системы очистки энергии, наполнения энергии, они все есть в природе. Просто мы этим не пользуемся. Вот. И для того, чтобы понимать, как эти сонастройки делать, давайте вот уже в следующем видео я разберу отдельные части природных объектов, да, где и как там движется энергия. И это не какая-то догма, что это то именно вот так, да, это потому что мои ощущения. Это некие наметки, направления для вас, чтобы вы могли тоже увидеть это, почувствовать. Вот. Поэтому посмотрите на это. Посмотрите на то, насколько природа разнообразна, насколько в ней много жизни и насколько мы с ней сонастроены. Вот, попробуйте найти те смыслы, те состояния, которые дает вам природа. Вот, для того, чтобы вам было легче, комфортнее, интереснее жить. Вот эти вещи мне хотелось вам рассказать по природному слою. Ну и в следующих видео как раз разберем отдельные части этих вещей, этих природных объектов. И вы посмотрите, как это все может работать. Я вас благодарю за внимание и присылайте ваши мнения и ответы. Пока!